Порадовать, удивить, научить. Школьная творческая группа Альтернатива. Только вот посмотрите сюда. много а самой самой нет она а вот так надо мы за это журнал сдаем. стоп а ты кто а я это новенький. идея говоришь, нет пойдем со мной <звы> ух ты вот это выйдет молодец а то Эти предметы были частью нашей жизни. Мы смотрим на них и вспоминаем события, людей, атмосферу. Они заставляли наших родных радоваться, плакать и удивляться. Ну а сегодня мы будем говорить о компьютерах. Итак, обычная украинская школа. Дети познают язык программирования на мощных компьютерах. Жидкокристаллический экран с мощным разрешением, удобная вышка сегодня не вызывают удивления, тем более восторга. Им сложно представить, что когда-то их мамы и папы о таком могли только мечтать. Вот так выглядел компьютер из 80-х годов прошлого века. Ой, а что это? Это телевизор! Тут еще кнопочки какие-то. Это я! По-моему, я такое видела у своей бабушки. Кем бы ты ни был, такой старенький. Компьютер не может быть персональным. это 100 квадратных метров площади и 30 литров спирта ежемесячно. Ответственно заявил в 80-м году министр промышленности и радиоэлектроники товарищ Горшков. И был не прав. Первые персональные компьютеры появились в стенах обычных людей в середине 80-х. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять. Я любых наук, профессор, голова моя, процессор. Все способно воспринять, обработать и понять, а затем в любой конторе, показать на мониторе, монитор или дисплей, телевизор для детей. Каких-то 20 лет назад они были в каждом доме. Сегодня в них нет нужды. А это что? Дискеты. По сравнению с кассетами, дискеты казались супер надежными носителями информации. На кассете помещалось до 600 килобайт, а на дискете целых полтора мегабайта. Сегодня видит столько же фотография, сделанная на смартфон. Представьте, в карманах этих детей хранятся гигабайты информации на флешке или в телефоне. Эти бумажки с множеством дырочек и есть первые носители информации – перфокарты. К сожалению, нам не удалось найти первый жесткий диск, который выглядел вот так. думают современные дети о перфокартах. Это карточки от игры какой-то. Это шифр. Точно, зашифрованное послание. Это билет. Какой-то билет прикольный. Два, два, два. два, два пять, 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 пять. Семь, семь, семь. Даже дети с 80-х не понимали, для чего они предназначены. Вернемся к началу компьютерной эры. Одна дырочка ⁇ это один вид. Появились они в середине 60-х годов. В научно-исследовательских институтах и на предприятиях стояли огромные машины, ЭВМы. Они занимали площадь не менее 30 квадратных метров. названием последние из. Или так все начиналось. Время неуловимо летит вперед. Естественно, все меняется. Новые средства общения открыли новые возможности. Например, интернет ⁇ это достояние публичного пространства. Мог ли человек из 70-х, 80-х годов прошлого века даже представить себе в ближайшем будущем, что один клик свяжет его со всем миром? что гигабайты информации могли бы в кармане, что предметы, которые казались вершиной технической мысли, совсем скоро будут вызывать только чувства саги. Предлагаю из 20-го век 21-й. Итак, родная школа номер два. У них малый пиццовед во время так называемого «окна». что нет ничего проще, как отказаться от современных компьютерных технологий в пользу более дешевых, таких как диапроектор, книги, доска, мел. И, наконец, обучать так, как учились мы сами. Ну, безусловно, чему-нибудь и как-нибудь мы можем, конечно, научить, да и воспитать как-нибудь. Но чего может достичь такой ученик в нашем технократическом обществе? Я даже не могу, не сказала бы, и не согласна с вами, Татьяна Владимировна. В лучшем случае станет торговца на рынке. Но все-таки технологии являются реальной частью, частью реальной культуры, и поэтому нравится нам это или не нравится. Но внедрять эти технологии в современной школе необходимо. Не представляете, а мне сегодня один из учеников сказал, хватит ваших презентаций, давайте что-нибудь новенького. Ну, а я считаю, что при объяснении нового материала на уроке компьютерные технологии могут служить только помощниками. Например, нет смысла закладывать презентации, схемы, новый материал в программы, в компьютерные программы. Схемы, картинки, таблицы, все это проще посмотреть в учебнике. Каждый ребенок может посмотреть. Ну, и в конце концов, можно это все использовать на доске с помощью помощью умело. От этого, мне кажется, больше пользы будет. Правильно, если тот же материал собрать в презентацию, то блоки текста, рисунки, формулы, таблицы появляются одновременно. Все происходит статически. И лучше, что ухудшает понимание для учеников. Никакой компьютерный видеокурс не может достичь все-таки той интерактивности, которая существует между учителем и учеником. Нет той эмоциональности, нет той души, которую может вложить учитель в каждого ученика. И понимание все-таки между учителем и учеником намного лучше на уровне учитель-ученик. Не, ну поверьте, если мы используем компьютерные технологии, все равно это презентабельнее, мы можем показать и сложный рисунок, и какой-то видеофильм, и в движении, в динамике предметы. Я, например, использую электронный учебник, электронное пособие, чтобы показать иллюстрации, показать видеофильмы, все, что касается данной темы, данного моего урока. Я так считаю. Я не согласна с вами, Лену Михайловну. Да. А, разумеется, интересы и возможности отдаленных детей значительно шире. И они в большей степени могут использовать и видеокурсы различные, и дистанционное обучение через интернет, различные э, олимпиады, конкурсы, в которых они могут участвовать. Но все-таки помощь учителя и руководства его вот здесь ну, просто необходимы, я так считаю. Это программа составления расписания уроков в школе которую использует бивзинка Елена Михайлова. Она позволяет создавать расписание в автоматическом режиме, задавать для урока от 1 до 18 кабинетов, деление на группы, Составлять расписание в первую или во вторую смену, учет и контроль базы данных учителей, устанавливать нежелательные уроки для кабинета, находить замену для отсутствующего учителя, производить изменения в расписании на любой выбранный день. Программа составления тестов и тестирующая программа. Эту программу использует на своих уроках Нестеренко Владимир Николаевич для проверки знаний учеников на уроках географии, биологии, экологии. Она представляет собой редактор тестов, то есть нужна для создания тестов. На каждый вопрос 5 ответов. Число задаваемых вопросов определяется редактором теста. Вопросы задаются в случайном порядке. Ответы перемешиваются случайным образом. После завершения теста выставляется оценка по пятибалльной системе. Норма оценки задается генератором теста. Есть возможность просмотра допущенных ошибок. Компьютерные программы для математики. Эту программу используют учителя первых-четвертых классов. Крамаренко Ирина Ивановна, Бодрова Наталья Николаевна, Баштовая Ольга Николаевна, Сечина Оксана Владимировна. Программа Устный счет, интерактивный тренажер 1-6 класс Внешний вид обучающей программы Тут все просто. Выбираем в левой части окна Нужный нам класс. Затем выбираем тему нужного нам занятия. Выбрав нужное задание, выбираете правильный ответ или набираете полученное число и кликаете. правильного ответа на экране появляется надпись «Молодец». Если ваш ребенок ведет неправильный ответ, перехода к следующему примеру не будет. Таким образом, чтобы пройти самостоятельную работу, придется решить все примеры. Уделяя 20-30 минут данному курсу в день, можно существенно улучшить показатели вашего ребенка в математике в направлении устного счета. Информатика ⁇ первый год изучения. Ее использует на своих уроках Артим Наталья Александровна. Является подготовительным курсом, что предшествует более широкому и глубокому курсу информатики в средней школе, представляя собой сокращенное систематическое изложение основных вопросов науки информатики и информационных технологий в элементарной форме. Наш школьный сайт значительно упростил взаимодействие учителей и сотрудников школ. К тем поступает меньше вопросов, так как основное прописывается на сайте. Там же размещается оперативная информация и данные об успеваемости ребенка, фотографии школы, данные о кружках, режиме их работы, об учителях и питании в столовой. Все нормативные акты, необходимые ученикам, учителям и родителям. Через школьный сайт осуществляется знакомство родителей будущих первоклассников с учебным заведением, в котором можно отдать ребенка. С помощью таких сайтов находятся выпускники и бывшие учителя для празднования годовщин. Многие откликаются даже из других стран. Сегодня значительную часть интернет-пространства занимают блоги разной направленности. Блог – это одновременно и веб-сайт, и дневник, и особая среда сетевого общения. Актуальным становится использование такого явления, как блоги, в образовательных целях. Кроме того, создание и ведение блога может стать серьезным стимулом для самореализации и саморазвития, так как предоставляет педагогу самые широкие возможности, освоить новые информационные и технические возможности, искать и находить нестандартные решения, стандартных вопросов и проблем. Введение образовательного блога в нашей школе предполагает также высокий уровень информационной компетентности учителя.